Пожелтевшие письма беру снова в руки. На столе оплывает свечи стеарин, а вокруг тишина, будто вымерли звуки, и с минувшим теперь я один на один. Треугольнички писем лежат без движения. Текст в одних покороче, а в других подлинней. В полстранички письмо – это в поле сражения. Николай Никитич с женой Марией Алексеевной познакомились под весну 1944 года. За все годы армейской службы они переписывались беспрерывно. Он Марусе писал письма с поезда по пути на фронт из Мальты, из Германии, Украины и Белоруссии. Они хранили письма как частицу самого себя. Мари, так ласково называл любимую Николай, хранила письма друга за наличником окон. Всего 54 письма сохранились по сей день. Шуршал диктофон, скрипела ручка, и каждое воспоминание ветеранов складывалось в отдельный рассказ. Дорогой друг жизни Коля, прими с горячим приветом и массу наилучших пожеланий. Сегодня 6-й день, как ты уехал опять на долгий срок и выполнять свой долг перед Родиной. Опять мы расстались, не знаю, когда мы встретимся навечно, но верю и надеюсь, встретимся. Какой день был? Плохой, 14 июня, и настроение было такое же. Взглянуть хорошо не успела, и опять провожала тебя, сокола ясного, на дальний путь. Подумать только, а ты еще не доехал даже до места нахождения части. Кто кого догонит, кто впереди доедет счастье, или я, или ты. Ты, конечно, ты мой сокол ясный. Дорогая моя подруга Муся, прими мой чистосердечный коммунистический привет и много пожеланий, всего благополучия в твоей жизни и работе. Мари, еще одна новость. Вчера собрал командир части и объявил, что поедем домой осенью. Нам, воинам 1926 года рождения. Так что можно быть уверенным, более-менее на счастливую встречу. Горячим приветом, твой любящий муж Николай. Хоть они пережили почти что 70 лет, запах пороха в них сохранили года. Пожелтевшие письма беру снова в руки. Нужно их сохранить, чтоб прочли наши внуки.